Добрый день, дорогие мои. Ну, вы уже все увидели, что мы побывали у отца Инаники в Чихачево, и я вас могу убедить, что состояние мне его понравилось. То, что он оказался в постели, это, в общем-то, не его проблема, это моя немножечко недоработка, потому что мы с ним так и общались, у нас очень доверительные отношения и искренние, и поэтому он обычно считал, что когда я приезжаю, можно немножечко и отдохнуть. Я всегда приезжал, никогда ни в каких очередях не стоял на его прием, потому что такая у нас была договоренность, что отец Наум, что отец Инаники мне всегда говорили, что владыка Амвросий, не стой ни в каких очередях, ты очень занят, у тебя дела большие и хорошие, нечего здесь ждать кого-то, сразу подходи и сразу. И так это и бывало. У отца Наума иногда приходилось постоять, подождать кого-то, но только потому, что он перед предыдущими, принимая их, говорил какие-то проповеди и на их примере учил меня, что вот посмотри, как у них тут все это происходит. Я вам уже кое-что рассказывал, может быть, когда-то еще расскажу, какие уроки вот в этом ожидании исповеди у меня были у отца Наума. У отца Инаники всегда прямо сквозняком, и он, когда я входил, радовался, и мы то кашу с ним шли кушать, то просто сидели и разговаривали о каких-то своих насущных делах и о своих этих. В общем, отдыхали. И здесь я, в общем-то, не сказал, что я еду снимать, я сказал, что хочу повидаться и обсудить какие-то дела, потому что меня приглашает Следственный комитет. И он так вот искренне меня и принял. Но согласился, что мы с ним поговорим в этом виде, и поэтому интервью получилось большое. Больше часа мы с ним разговаривали, и я задал те вопросы, которые и меня интересовали. Я тоже кое-что из его жизни не знал. И знаю, что интересует всех его чат. Вот это нужно будет для понимания своего отца. Каждый же ищет в своем роду, где, какие, значит, корни у моих родителей там, или у дедов, или у бабушек. У духовного отца то же самое мы должны осознавать, откуда, как он созрел до этой духовности, которая и нам дает плоды, и нас, значит. Поэтому здесь вот такая обстановка. Но я, может быть, даже и рад, что получилось так, потому что в обычных одеждах, которые он на служение одевает на себя как Бога, как признаки священства и так далее. Но мы, когда священники одеваем одежду, мы его действительно облачаемся как Бог, в силу его, значит, в чистоту и все остальное. И в тех одеждах он перед людьми выступает уже в другой, естественно, роли, в роли священника, Богом посланного. И у него уже другой порядок отношений. И с кем-то он строг, потому что человек вот такого состояния, что надо с ним подстроже. Кто-то, с кем-то он добр. Но со всеми он с любовью обязательно относился. Но рассказ большой, от детства до, можно сказать, до современного времени. И я вам отрывочками выложу самые интересные моменты. И главное, что я вам выложу, вот этот дух. И я уж прошу прощения, вот такое состояние батюшки в таком, в постели, грубо говоря. Но мне показалось, что это вот та искренность, которую он и вам доверил. Что,
ладно, я всегда перед вами выступал вот в той роли бойца, можно так сказать, который гонит из вас всех ваших врагов. А здесь вот я душа открытая и чистая, и поэтому я вот такую душу его и знал всегда. Поэтому кто-то говорит, что это он заступается за него, тут вот про него такое говорят, а у него там, наверное, вот такое. Слушайте, ну вы не были, вы не общались. Это все равно, что я уже в одном месте говорил. Это все равно, что говорит, я книгу не читал, но она, говорят, плохая. Ну, то же самое. Ну, это признак вашего несовершенства, что ли, даже человеческого, даже по обычным человеческим меркам. Это по меньшей мере не этично, вот, а по-простому, по-русски, это свинство. Так человека поносить или что-то говорить о нем, не видя, не слыша, не зная. Или, приехав сюда раз в бешеном состоянии, возбуждение своих бесов внутри получить, дальше им служить в состоянии гонения и все остальное. Я постараюсь, чтобы вы через этот его рассказ поняли, почему там вот все это создавалось, откуда вся эта шел посыл, и вам, надеюсь, будет это интересно. А сегодня маленький отрывочек о том, как отец Ионаникий стал церковным служителем. Такой немножечко забавный отрывочек, но я думаю, что и это вам понравится, потому что многие из нас таким же образом пришли в церковь, а многие из нас должны понять, что таким образом можно прийти в церковь и посмотреть на своих дедушек, как они к этому тянутся, что они там в церкви делают, чтобы, если что, не сдерживать их в своих желаниях. Так что хорошего вам просмотра, следите за этим, тогда я как-то назову. Чихачева я в названии ставлю обязательно, это по этому слову как бы ищут ролики. А здесь давайте как-то назовем беседа с батюшкой, что ли, например, да? Беседа со схимандритом. Вот. С одной стороны, хочется просто батюшка его называть, с другой стороны, у него есть звание, у него есть статус. И вот. Ну ладно, сейчас как-то назову. А пока смотрите, как отец Ионаникий в храме служить начал. В этом же направлении. А к вере тогда как? Это же советские годы, как в 70-х годах вдруг стать священником? При успешной профессии. А семье было посеяно 5 лет, где было только. Меня мать покойная. Хуже было. В храме часто бывало. Храм был рядом. И мы с братом-то играли, тогда же песочниц не был. А Зулу выносили все в одно место. И мы там как песочницы-то играли. А пришло время кушать, а я знаю, что мама-то в храм пошла. А нам уже пора кушать было. Ну, мы как игрались, так и пошли. Уже ложки приготовили кушать. Да, с ложками пошли в храм. Голые. В зале одни зубы блестят. Мне было 4 года. А брату 3. Таких возрастов.
Ну, а этот священник увидел, что это промысел Божий был. Так маму забрали, да покушать, да и все на этом и кончилось. А уже когда мне было 5 лет, на Покров, священник и говорит, что подозвал мать и меня тоже. Говорит, пусть кадило подает. Ого. А мать говорит, таким только 5, хоть бы хоть 6 лет было. Она говорит, пусть привыкает. Маркиан. Кадил мне разжигал, а я подавал. Это был 47-й год. Ага. Ну, с тех пор я прислуживал. Смеялись, Ну, конечно. меня склоняли. Да вот. И вот мне Царица Небесная и напомнила, когда явилась тут над Кенией, что мне было 70 лет с тех пор. Прошло, это был 17-й год. Вот только что. Прямо на... Аминь.